Значит, здравствуйте, Ирина. Bonjour Irina, У меня ваш профиль тут. je vois votre Значит, вы profil ici живете sur mon écran. в Милинске. Мы уже там Donc были. vous vivez à Что-то. Kmilinski. Nous sommes déjà allés avec ma femme. Кмилинский, да, очень красивый город. Une très belle ville. И вот. Понравился, да? Да, возле, Ну, маленький возле провинция. Днепра. Oui, c'est à côté Значит, du вы можете Dniepr. представить, Pouvez-vous vous présenter? значит, как вас зовут, Comment vous vous appelez? только имя, ваш возраст, есть ли у вас Votre детей, nom, кем вы votre âge, работаете? vos enfants, votre profession? Все, мы начинаем, да? Да. On commence, n'est-ce pas? Меня зовут Ирина. Мне Je m'appelle 48 лет. Irina, У меня есть двое 48 ans. прекрасных детей. Девочка и J'ai мальчик. deux super enfants, une fille et un garçon. И кем вы работаете? И Quelle est votre я profession? работаю, у меня свой бизнес маленький. J'ai mon Я propre продаю business. джинсы. У меня Je есть travaille au магазинчик marché. маленький. J'ai une petite entreprise de lingerie. If I fade in your eyes, if you saw through the light, if I forgot how to fly, if I fell from the sky, when it's all Да. Значит, у вас двое Donc детей, vous avez deux один enfants, сын, уже un fils взрослый, qui est да? déjà adulte. Да, у меня сын Oui, il a 21 21 ans. год, да. И он живет с Il вами vit avec vous ou или séparément? Пока он живет с нами, Oui, il vit avec потому moi à что cause de la война. guerre. Он хотел отдельно, но пока не Il voulait получается из-за vivre войны. séparément, У нас очень mais серьезно je все ne l'autorise pas à с cause de la guerre. мужчинами, что надо, чтобы он был при мне, чтобы я Je его veux контролировала. contrôler qu'il Что у нас soit очень все сейчас près de moi, серьезно parce с qu'en ce moment c'est très мужчинами. difficile pour les hommes. А, Я да. боюсь на Oui, войну не ils забрать prennent les сына. hommes pour les envoyer à la У guerre. нас сейчас такое творится, что нет. Non, il doit Он rester должен avec быть moi, при мне, чтобы я que je m'occupe de заботилась о lui. нем. А, значит, сейчас они берут Ah, en ce moment, ils ramassent les мужчин, hommes, даже même s'ils ne veulent если pas. не хотят. Oui, même Даже s'ils ne если veulent не pas, ils хотят. les amènent à la guerre. А, да. И я слышал, что это от J'ai entendu que c'est à partir de 25 ans. или... Уже есть такие Non, ils мальчики, prennent девочки. même les jeunes de 19 ans. Это, конечно, добровольцы, но у нас Non, хотят mais ils принять veulent законы, changer la чтобы loi брать с 18 pour лет pouvoir prendre les jeunes мальчиков. à Так partir что de это 18 очень ans. серьезно для меня, Mais pour moi, c'est пока trop он живет grave. со мной. Pour l'instant, il vit avec moi pour que А, je да, surveille. да, да. И ваша дочь Et votre fille, à quel âge? сколько? 13 Elle a лет. 13 ans. 13 лет, да? Ah, d'accord. Хорошо. Значит, вы все Donc vous втроем vivez живете. tous les Нет, trois. я живу с родителями. У меня еще двое родителей. Non, moi Они je vis avec mes старенькие, parents. но Ils такие уже в sont, возрасте. ils ont un certain âge, mais У нас А, большая квартира, и потому non, je vis avec mes я живу parents. с родителями. У меня была своя квартира, J'avais но mon мы appartement, mais разошлись. Ту квартиру on s'est я продала. séparés et c'est mon Судилась с ним. ex qui a gardé l'appartement. а, окей. Мгм. А, значит, вы 5 Donc человек vous êtes à с, 5 dans с l'appartement. Да, у Oui, нас on a un большая grand квартира, appartement. да, у нас большая квартира, нам нормально Tout va bien. жить. Ну, да. Мгм. А И еще как? On est tous все ensemble вместе. parce que ça fait peur en ce moment. Страшно. Да, страшно. Как ваша Я- жизнь Comment votre vie a менялась changé à из-за cause de la войны? guerre? Как поменялась моя жизнь из-за войны? Ну, война это очень страшно, La потому что guerre, постоянно c'est каждый terrible. день и вообще Donc ценишь on, все, on- абсолютно все. on valorise Это tout en очень, ce moment, chaque jour qui потому что passe. очень все ко всему Il faut ответственно vraiment être и вообще responsable. поменяла Tout очень a changé. Moi aussi j'ai меня в том changé. числе. Comment vous avez Как вы changé? меняли? Vous Ну, знаете, savez, до войны jusqu'à la было guerre, больше какого-то такого, ну, знать, ну, знала, что on завтра pensait будет que все tout хорошо, irait bien le а в связи с lendemain. войной не знаешь, Mais как maintenant, будет. on n'a plus aucune certitude. Повзрослела очень, ответственность Mais là, j'ai la очень responsabilité de mes родителей. parents, de mes enfants. И за каждого, ну не знаю, как-то так Les сменилось. valeurs ont changé, vous savez. Мгм. Изменилось. И ваш план
Et votre plan de rencontrer un homme à l'étranger, c'est toujours d'actualité? Oui, bien sûr. Конечно, конечно. Я давно хотела, но как-то не получалось до войны, а после войны Oui, je voulais toujours, mais вообще стало таким проблемой прямо в нашем обществе, потому что pour l'instant, tous мужчина nos hommes sont à la guerre, donc потому хотелось бы, конечно, у меня как-то с украинским нашим mais j'ai du mal avec les hommes как-то, ukrainiens. как-то я Je не sais pas знаю, trop. мне тяжело, C'est difficile avec la mentalité des hommes ici. как-то, Je sais pas. не знаю. Мне всегда хотелось Je voudrais rencontrer un homme responsable, sérieux, comme un partenaire. партнер. Вот. Потому решила сесть. Donc c'est pour ça que au départ, j'étais sur des sites de rencontres. Мне очень понравилось. Et vous êtes vraiment une agence sérieuse. Вы относитесь ко всему серьезно, ваш сайт. И потому мне очень нравится ваш творчество. J'ai beaucoup apprécié la démarche de Сижу на себя. Мне de votre équipe. понравилось, как Vous avez une делаете approche вот sérieuse. это всё. Хорошо. Да, да. И вы уже общались Vous avez déjà communiqué avec des hommes étrangers? Non, très peu. Очень мало. Как-то я села, не знаю, как это сайт назывался. Мне понравилось, потому что там очень много всех знакомятся. Ну, какие-то такие J'ai déjà essayé des серьезные sites de очень rencontres, mais много, c'était и pas très sérieux. Les hommes n'étaient pas très мне sérieux. очень понравилось. А потом я как-то зашла на сайт нашла Ensuite, j'ai trouvé социальную un сеть. réseau По-моему, social, если je crois que c'était считать, это был Facebook. Facebook. И я нашла Et c'est là que j'ai vu сайт votre знакомств. Я увидела, site. что там надо регистрироваться, что там надо писать про себя, все данные, что это все серьезно. Moi, j'ai vu que vous preniez toutes les informations, les données, les documents. Donc pour moi, c'était une preuve de sérieux. Хочу повстречать человека на других сайтах. И я ощущу, это не мое вообще сидеть на сайтах знакомств. Но раз так вышло уже в нашем обществе, что очень многие люди... Il y a beaucoup de gens qui se ищут rencontrent знакомств, avec des решила sites de с rencontres вашим maintenant. знакомством. Et donc, pour ça que j'essaye avec vous. Хорошо. Да, значит, если вы встречаете... Donc, si vous rencontrez un homme à l'étranger, вы бы уехали только с... vous partiriez seulement avec votre fille parce que votre fils, il ne peut pas traverser la frontière. Oui, c'est ça. Да, ну да, да. Да, да. Значит, ваш сын бы осталось бы... Donc, votre fils resterait avec vos parents, c'est ça? Да. Мгм. Да, да, да. Какие, Quels sont les critères importants pour vous chez un homme? Касается мужчины. Какие критерии для Ответ. вас? La responsabilité. Ответственность? Вот для меня очень Un homme responsable. Очень сейчас много безответственности среди мужчин. Вот мне, да, Il y a это tellement самое d'hommes qui sont peu responsables. И Et concernant l'âge, возраст, от, jusqu'à quel âge vous êtes prête? До скольки возраст вы рассматриваете мужчин? где-то, ну, где-то от, наверное, с 45 и до 55 все. Старше я De 45 à 55 ans. Возраст Je pense que l'âge, c'est важен. Я important. считаю, что если попадется мне хороший человек, с которым можно возраст не так Mais bon, сильно, l'âge, c'est pas seulement important pour moi. Il y a des choses plus importantes. Нету таких претензий вот прямо вот от 45 и 50, 55 и все. Нет, я буду рассматривать. Je vais regarder également d'autres critères, pas seulement l'âge. Да, потому что на Oui, вашей parce que sur анкете votre enquête, j'ai vu que c'était jusqu'à 60 ans. 60 это написано. Да, это так я так написала, что сказали написать, я и написала, но Oui, c'est comme ça que возможно, у меня не лежит. j'écris, mais pour moi, c'est pas le critère le plus important. Да, ваше главное Oui, votre критерий critère это important, c'est la ответственность. responsabilité. Да. Oui, bien sûr. Конечно. Эм, И, да, касается Concernant la première rencontre avec un homme, comment vous regardez ça? Vous pouvez aller en Pologne, par exemple?
Non, c'est pas Нет, нет, difficile, ничего absolument особенного. pas. Да, Знаешь, Польша. À Varsovie, c'est bien. Мгм. да, значит, если Donc il y a des вы trains qui vont с de Khmelnytsky Хмельницки à Varsovie? до Польши, Non, il y a Есть des автобус, да? autobus. Я уже ездила. Je suis déjà allé avec une copine. Как гулять. Автобус и есть просто. есть автобус, да, да, да. Ага. И если вы Si vous allez dans un autre pays, вы хотите vous voudriez travailler? работать или Oui, bien sûr, oui. добавить? Нет, это Pour для moi, меня c'est вообще important le нормально. travail. Конечно. Да? Я вообще-то... Да, Ouais, я je suis une femme qui трудолюбивый travaille человек, я beaucoup. люблю, мне J'aime travailler. нравится работать. Но просто Je ne когда peux pas я rester en живу, place, il faut que je travaille. Да, вы Ah, очень vous êtes une femme активная active. женщина, да? Oui, да, да, très да, active. мы очень активные женщины, да. В том числе и я. Вы рано Vous vous levez tôt le matin? поднимаете и Vous allez au рано travail tôt? работаете с утра? Да, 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 мы встаем все, я встаю в Oui, 7 je me lève à часов, 7 heures, je vais au travail, прихожу, готовлю кушать. je prépare à manger, je suis responsable de tout et je suis responsable de mes parents aussi. Да, значит, вы Ah, vous vous заботитесь occupez aussi de votre папа, père et de мама votre mère с sur le plan финансовой financier? точки? Oui, bien sûr, Да, je я les aide, помогаю, конечно. c'est normal. Ага. Какой Vos возраст parents ont quel âge? ваши родители? 72 ans года. et 71 71 ans. маме Ma mère, и 71 ans. 70 папе. Окей. Да, да, да. Non, ils sont encore jeunes. Они еще молодые. Ну, еще да, еще молодой. Уже тоже вот. И что вы можете рассказать Et про qu'est-ce que vous свою pourriez dire de votre дочь? fille? Comment elle Как ее s'appelle? зовут, вашу дочь? Она точно Elle s'appelle Lisa, c'est une belle petite fille, avec du Она talent, такая очень une хорошая, bonne fille. хорошая у меня очень дочь. Je l'aime Очень beaucoup. люблю, конечно. Et mon И fils сына мне aussi очень est люблю. magnifique. Мне И, очень люблю. Ваша дочь, она Elle va à l'école, ходит в votre fille? школу? Ну, у нас Non, сейчас онлайн. c'est У нас online. сейчас больше онлайн, а сейчас она на каникулах, а вообще-то у нас неделю онлайн, 2 недели онлайн. Non, c'est 2 semaines en ligne et une semaine en Это всё présentiel. онлайн. Да, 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 у нас онлайн. потому Oui, что c'est у нас en очень ligne часто, parce que и parce qu'il y воздушная a les тревога sirènes каждый день. pour les alertes aériennes Каждый день. tous les jours. Каждый день, да. En ce moment, c'est Последнее tous les время jours. каждый день. И есть, Est-ce qu'il y a des bombes qui которые sont tombées sur падали Khmelnytsky? на Хмельницкий центр. У нас Non, ракеты c'est сейчас не летают. c'est pas У des нас missiles, только шахеды c'est les летают. drones По Shahed, вечерам, по ночам. le matin et le Шахед soir. это точно такой же, как Les ракета. drones Shahed, c'est comme les roquettes. И вы уже видели, Vous avez déjà vu de vos yeux как, les roquettes? А ракета как летела? Non, pas О, уже нет, encore. слава богу. Heureusement que non. Не видела. Не. Mais j'ai Но entendu слышала, quand j'étais когда au ты была в centre. центре, уже 2 месяца Il y a 2 назад, нет, mois, больше, наверное, полгода назад в центре, j'ai то entendu слышала, как des roquettes qui взрывается tombaient ракета, и sur le когда была centre. в магазине своем, тоже слышала возле нас на Новый год в прошлом году тоже L'année слышала. dernière, au Nouvel An, il y a eu des roquettes. C'était atroce. Да, я представляю. И вы сказали, в самом начале, вы сказали, что сейчас Хмельницкий... Et vous avez dit au début que en ce moment à Khmelnytsky, il y a moins d'hommes? Мужчины все. Да, да, у нас Oui, il y a очень beaucoup много d'hommes qui sont ветеранов partis à la guerre. на войну. Очень. Да. Да. Значит, много мужчин... Des hommes que vous connaissez много знакомых, qui sont которые, partis sur le front? на фронт сейчас. Да, да, да. У нас и не сильно Non, c'est написано pas моих des знакомых, но и c'est pas des gens que je родственники connais, есть у mais меня des gens de ma родственники, famille которые sont воюют sur le на front. фронте. И парень один, с которым мы работали, Et тоже je connais уезжал. quelqu'un déjà qui est mort. И лично у Et dans меня ma в семье famille тоже aussi, il y a мальчик un garçon 27 лет. de 20 ans qui est mort. Так что Donc c'est pour ça тут que c'est vraiment grave. Да, да. Мы Ouais, даже on peut не même можем pas себе se rendre compte à quel point c'est dur pour vous. тяжело. Ouais, Это c'est очень страшно, terrifiant. конечно, да. И обстановка такая очень Ouais, c'est тяжелая у une нас. situation vraiment difficile en Ukraine. Pour le moral, c'est Морально dur. очень тяжело, очень.
Да, значит, вы тоже хотите, чтобы, если вы встречаете мужчину, Vous чтобы voudriez que l'homme vous поддерживал soutienne sur le вас, plan du moral? правильно? Oui, bien sûr. Помогал, Я да? считаю, да, конечно, я Oui, вообще считаю, что и я его je pense que люблю. c'est un Это support очень важно. réciproque. Moi, je le supporterai et lui aussi. И для вас есть предпочтение мужчины Et vous préférez un homme d'Europe ou du с Canada? Канады? Для вас есть Вы Vous знаете, savez, au départ, вы знаете, сначала, вот до je недавнего voulais seulement времени l'Europe, хотела только европейский. parce que c'est Здесь plus близко, proche, возле c'est pas très Хмельницкого, loin de Khmelnytsky. недалеко. Ну, все равно, это не так C'est pas далеко, aussi да, loin que le Америка, Canada ou Канада. l'Amérique. Но как-то я Mais j'ai vu un посмотрела film ролик sur le про Канаду. Canada et ça m'a Знаете, tellement мне очень plu. понравилось. И я думаю, ну, я бы не Je ne peux сказала, pas что dire que это je suis категорично. catégorique. Je pense que Можно l'un ou и l'autre, с ça me Канады, convient. можно и с Америки. Для меня Je- это Les deux sont possibles. ну, мне понравилось, если честно. Я J'ai больше beaucoup regardé sur le Canada, c'est vraiment extraordinaire. понравилось. Да, и тут очень-очень Oui, il y a много beaucoup d'Ukrainiens au Canada. сейчас. Да, да, Oui, la да, diaspora да, ukrainienne. да, я смотрела, я так была рада. Ouais, j'ai Я vu поставила la поколение, diaspora, я. j'ai trouvé ça tellement bien. Да. Ну, Да. еще и беженцы, конечно. Oui, il y a des Беженцы, réfugiés это aussi, тоже плюс. qui sont beaucoup qui sont partis И в au Канаду, Canada. А вы знаете, например, подруги вас женщины, которые жили в Хмельницком? Vous avez des amis qui за sont границей? partis à l'étranger? Есть такие знакомые? Oui, Есть, конечно, у меня есть подружка, oui, j'ai une которая copine qui est уехала, partie. да, есть. Quelques-unes, mais oui, il y en a qui sont partis. Есть, да. Surtout en Pologne? Особенно в Польше? Non, pas en Pologne. Нет, не в Польше. У Non, меня j'ai есть une подружка, copine которая qui est en во France. Франции живет. Elle va se Она marier. выходит замуж. Elle a rencontré un Français. Да, Ouais. да, А, есть да? такой. Это Oui, c'est une bonne девушка, copine. да, да. Она выехала, когда война Elle est partie quand la началась. guerre a commencé. Да, и она Elle a rencontré un homme français et là, elle va se marier. А, во да. Франции, да. В каком Есть у Oui, тебя j'ai aussi des подружка? copines qui sont en Pologne. Да, хорошо. Франция, вы имеете? En France, vous voulez dire? À quel endroit? Ou en Pologne? Польша? En France. Нет, во Франции. Dans quelle région? В каком Во регионе? Франции. Прямо за Францией, самой Франции. Вот что интересно. Да, но я Dans имею quelle в ville виду, en в France? каком городе во Франции? А в каком городе Бужан? Elle m'a dit la ville, mais j'ai oublié. Au На sud? юге? Non, Нет, pas au не на sud. юге. Нет, нет, нет. Боже. Такой город очень... Je ne me souviens plus. Честно вам скажу. Возле Франции, там прямо Да, большинство наших клиентов, Франции они... такой городишко. La plupart de nos clients sont en France. Больше... Ну, я просто не услышала. J'ai pas что entendu вы ce que vous сказали, avez хотела dit. спрашивать. Да, Skype, да, у что-то. нас... Да, у нас... Dans notre agence, la majorité de nos clients, количество ils vivent наших en клиентов, France. они живут во Франции. Мгм. Да. Значит, Alors peut-être que может vous allez быть, rencontrer un homme встречаете français. мужчин из Франции Vous aussi. тоже. Хорошо. Я думаю, что... такие, да. Est-ce que vous Хотите voulez что-то ajouter еще quelque добавить chose о вас, qui est important что pour vous? важно знать? Дурных Je привычек n'ai pas de mauvaises вредных habitudes, je ne тоже. fume Я pas, не курю, je ne я bois не pas увлекаюсь d'alcool. спиртным и вообще, можно сказать, не пью. А вот J'ai веду un mode de активный vie образ actif, жизни. je fais du sport. Ну, что еще такое Quoi dire сказать? d'autre? Je suis Жизнь une это femme очень. joyeuse. Да. Vous faites Вы du sport? занимаетесь спортом? Quel genre de sport? Какой вид спорта? Это лично для Je fais себя du я sport занимаюсь pour moi. спортом. Je fais de la Это gymnastique le matin quand je me гимнастика. réveille. Гимнастика? Да, да, я себя заставляю Oui, делать chaque каждое matin, je утро, fais de la да, да. gymnastique. У меня есть такое, да. C'est une routine. Конечно. И вы Et написали, vous avez что dit que вам vous aimiez la нравится psychologie. психология. Oui, Да, j'aime beaucoup la очень нравится psychologie. психология, да. Люблю я так изучать, J'aime bien исследовать savoir de quoi человека. consiste une personne. Вы можете Vous êtes быстро capable de разбираться в comprendre том, rapidement une personne?
Ой, вы знаете, вроде разбираюсь, но так доверяю людям, что порой доверчивый человек. Oui, je fais souvent Бывает, très confiance, trop Хотя, confiance parfois aux hommes. Немножко Mais je sais quand même разбираюсь. bien savoir quel genre d'homme j'ai en face de moi. Хорошо. Ну, Merci спасибо beaucoup, большое, Irina. Ирина. Я желаю Je vous вам souhaite le meilleur, самое лучшее. que tout чтобы se всё passe bien pour vous, plus calme dans votre в vie, вашей жизни, et que vous чтобы вы rencontriez un homme получаете avec мужчину notre через agence. наше агентство. Мгм. Спасибо. Merci Спасибо, что pour вы votre есть, travail. что такое агентство. Ну, Honnêtement, честно, это de tout mon cœur, je ответственно. vous remercie. Спасибо. Ага. Хорошо, значит, я буду остановить.